Я думаю, что теперь синяя птица у нас в руках. Ой, какая красота! Какой красивый сад! Где мы? Мы все на том же месте. Изменился лишь твой взгляд на вещи. Дорогие вы наши гостинки-то, погостите в нас домовёк. Сел в машину на заднее сиденье, чтобы рядом с ними сидеть. Едем. Думаю, Господи, какое же счастье, что у меня были эти мои университеты. Потому что если ты не дрался, не напивался с мужиками, не знаешь, сколько стоит булка хлеба в магазине, ты никогда не сможешь вкусно рассказывать об этом со сцены. Такая профессия. Кто они? Почему они не улыбаются? Они несчастны? Счастье не в словах. Кто они? Это великие радости. Вы знаете их по именам? Это радости людям еще неведомые.